А ты видела, кстати? А то, что я тебе месяц назад еще тут видос скидывала, мы вообще никак не... Слушай, я у тебя хотела спросить, а можно? Можно. Можно у тебя моя кошка останется на год? Нет, вообще, я ненавижу животных. канала. Это которая мне говорит. Шлю. Слушай, может, мы на ночевку к тебе? Я поняла, ты не хочешь. Все понятно, нет. Ты сразу на меня посмотрел, сколько раз ходили. Все нормально. Просто я сейчас не одна. А с кем? Настя, это кто, блядь?